Что будет, если долго ездить с гудящим ступичным подшипником? Скорее всего, вас просто заклинит колесо. И хорошо, если это будет на невысокой скорости. Плюс он может полностью развалиться и травмировать вашу сафу, всю эту штуку, на которой все это держится. Что и случилось у меня. Подшипник полностью раскрошился и вывалился оттуда. Плюс сделал небольшой износ на цапе. Но эта выработка считается допустимой. Подшипник туда сел, все отлично собрали, поставили, все в порядке, будет ездить.